Запах разносится по всему озеру. На микроджиг порыбачил. Ничего себе окунь! Весь день искали рыбу, и под вечер только удалось так успешно половить. Мы на верном пути. Всем привет, люди добрые! Сегодня впервые рыбалка начинается по-особому. Мы с Лехой сегодня поехали на рыбалку и решили рыбалку нашу начать с шашлыков. Леха, горят! Горят, Леха! С еды. Запах разносится по всему озеру. А тут, смотрю, Леха уже салатик режет, огурчики, помидоры. А дело было так. Мы задумали поехать на рыбалку завтра. Но на всякий случай подумали, вдруг, если я сегодня успею сделать все дела, то мы сегодня вечером выедем, все приготовим и утром уже выйдем спокойно на воду. Я сегодня весь день метался как ужаленный, но я все это сделал, и в 5 часов мы выдвинулись. Приехали, конечно, уже порыбачить уже просто не успеваем никак, но поставили палатку, накачали лодку, проверили мотор, и уже у нас дожариваются шашлыки. То есть вот так вот клево мы все начинаем. Мы приехали на 2 ночевки. Сегодня переночуем, завтра порыбачим. И потом еще в ночь останемся. То есть никуда не торопимся, отдыхаем, рыбачим и показываем это вам. Поехали! Вот так вот на решеточке Леха выкладывает шампиньоны. Сейчас немножко их обжарит. Встали мы сегодня рано, без 15:05. С утра чаю попили, сейчас потихоньку будем выходить на воду. Пока вода остыла, рыба, может быть, поклюет, поэтому мы сейчас будем выходить. Собрали спиннинги сразу, поставили их на стойку. Солнышко уже встает потихоньку, туман. Ромка мокрый как черт уже, тут всю росу собрал. Вчера за стольем мы не стали сидеть, долго посидели немножко. Шашлыка поели и спать сразу, потому что не выспавшись ехали, поэтому в 11 уже глаза начали сами по себе закрываться. Ночью хорошо было спать в палатке, прохладно. Все, этот энерджайзер у нас с утра тут, вон что творит. Ё-моё. Взбесился. Че, Ромео, а? Ромео. Ну что ж ты такой мокрый-то у нас сегодня? Смотрите, друзья, как красиво стелется туман прям по воде. Солнышко. Просто песня. Че, Ромка, увидел соседей наконец-то. О, вроде прогрелся маленько мотор. Потихоньку пойдем на малых оборотах. То, что мотор на обкатке еще. Чайки прилетели. Сейчас с утра, может быть, поклюет окунь даже, если наткнемся. Но придется пошариться. Ловись, рыбка большая да крупная. Тишина-то какая на воде. Как всегда, рыбалка начинается с того, что крокодил не ловится и кокос тоже не растет.
О, видел? Это щука уже. Так и сел. Эх, сошел. Вот, это нормально, да? Да, прям. Просто удилище у меня слишком легкое. Да нет, это интересно. Да? Смотри, как он заглотил. Офигеть. Это, видимо, начались охоты у них. Ну, такой, как бы, полуедовой размер. Ну, не то, что нам надо. Если окунь глотает резину 5 дюймов, это правильный окунь. Джиги, джиги, дзаги, щуки, вы в атаке. О, вот это уже ушидный размер. Нормальный окунек. Якорь надо кидать. Вот так мы с Лехой, короче, балуемся по окуню. Вот такой окунь клюнул сейчас у меня. Щука сегодня вообще не проявляет себя никак. Вот решили окуней надолбить. Леха говорит, вечером скопчу. Что ты? О! Я не пойму. Сначала так упирался хорошо. О! Пойдет? Идет. О. Уже вот это, по-моему. Вот сейчас лучше, да, Ром? Хорошо, да? Жара такая, он замучился. Я смотрю, он бедолага и так, и сяк. Ух ты, вот она. Вот, эх, сошла. Я тебе говорю, что... Вон, смотри, видишь? Ну, Ветер подул, и она сразу клевать. Начала. Надо якорь кидать. Тут зачетный уже окунек попался. это уже можно есть. Да. С боками, с лоснящимися. Опять хороший. Опять хороший, да? Вот это Алеша пошел. Микруха рулит, заруливает. Лех сегодня первый раз на микруху рыбачит. Ему даже щуки не нужны. Вот он углубился в окуней. Долбит мелочь. А, нет, вот хороший сел. Ага. Ой, у меня сел. Сошел. Сидит, сидит. Пойдет. Идет. Он какой-то весь в каких-то этих пиявках, смотри, морда в него. Там, видать, в водорослях, которые живут. Ты выкинем или что? Ну, Смотри, какой. о, покрупнее, смотри. Вот только ветер задул и начало клевать. Причем классическая ступенька. Из всяких мормышек. Ну. Вот он. Леха, это нормальный окунь пошел. Смотри какой. Сейчас всплывет. Смотри. Этот подсак надо. О. А, так он с этой. В стиле. Ну, и он с Тиной еще шел, и еще так окунь неплохой сам по себе. Фух, нарвались хоть на окуня. Нормальный, да, кушок? Ну, ветер. О, это хороший окунь. О. Именно так. Прям здесь, да, вот? Ну, И у меня здесь тоже поклевки были, прям под лодкой. О, это наш парень. Ого. Видал что? Это щука. щука. Ага. Да. Я все-таки поймал щуку на микроджиг.
говорю, она это, по-моему, предпочитает сегодня. Микроприманки. Но это заберешь сам точно. Ну, аккуратно взяла с краюшку. Кайфанул, короче, да? Кайфанул на микруху-то. Всегда мечтал на микруху поймать щуку. Ну, в смысле, сегодня. Сегодня мечтал, что она у меня клюнет и не перекусит. И вот она клюнула. С ней-то вообще кайфанул прям с добром. Ну, отпустим. Может быть, она позовет кого покрупней. Вот она. Клюнула щука. Первым делом, Леха, якорь кидай. Щука там не сильно крупная. Хрен с ней, если даже сойдет. О. Вот он, первый драйв. О, уже в подсаке уже отвалился. Да, я даже в карман убрал. Такая грамм 800, наверное, щучка. Сегодня я взял кукан, и меня каждую рыбалку все время мне говорят, ну когда ты куканы себе возьмешь? Ну вот я купил. Злая. Обновил кукан. Все, собачка на привязи. Как-то даже без особого удара, как зацеп сперва подумал. Ну все, наш дообедешный наш вояж заканчивается. Возвращаемся пока на базу. Че боишься? Ну прыгай, молодец. Ну, в общем-то, по-скромному сегодня у нас прошло утро. Половили немного окуней. Было 5 щучьих поклевок. Причем 3 из них было на маленькую приманку. Одну только удалось вытащить, а остальные были срезы. И вот уже сейчас в обед я поймал первую нормальную щуку, которую можно забрать. С утра был штиль. Да, он и сейчас штиль. Сейчас тучку немножко вот пронесло. Думали, дождь начнется, но дождя нету. Тучу снесло и опять, по-моему, на штиль потянуло. Я обещал рассказать про лодку вам. Это мой новый комплект. Там получается мотор Хайди 9.9 Pro, новинка. Копия Тахатса 18. То есть, но он и рычит такой, как тигр, когда его заводишь. Тот мотор, который у меня был Хайди, его забрал, купил Витька. Теперь Витя ездит на этом моторе. Не изменяю традициям, для большая лодка это у меня Аквилон. Ну, по сути, сейчас они называются Алькор. Те же самые люди делают эти лодки, только теперь название у них Алькор. И я с 360 размера пересел на 390. Почему? Потому что, когда мы вдвоем, места катастрофически мало. Причем еще собака с собой. Поэтому в 390 уже более просторно и можно загружать вещи. Идет она вообще здорово, выходит на глис намного лучше, чем 360-я. То есть я чуть газу даю, и все, она уже на глисе. Цвет лодки вот такой синий-серый. Честно говорю, я не сильно любитель синего цвета, но у них очень много заказов, которая ближайшая лодка была сине-серая. Я думаю, ну пускай будет сине-серая. В этом году у меня лодка с накладками, с мягкими, чтобы задница не была квадратная. Накладка с сумкой, и одну я взял простую накладку, потому что как бы 2 мне будет много, а одна в самый раз. Ничего, никаких я тут не устанавливал, никаких опций дополнительных. Как бы я не любитель на лодке всякого барахла, там всяких этих висюлек. Здесь единственное, что я попросил установить стандартный рым, ну якорный. Какие первые впечатления? Ну я очень доволен. Я доволен, я выезжал на реку. Ходил по протоке, там прогулялись мы,
Был Ваня, мой друг, со своим, с Кобелем, с Бимой. И я был с Ромкой. Ну, они там, Бим на него рычал. Но ничего, вроде как бы нормально, все тихо, мирно прошло. Мы проверяли закидушки, так покатался, даже не выкатал, даже ни четверти бака. И вот этот желтый ящик, вы, наверное, все уже его видели. Потому что его показывал Саня с простой рыбалки. Да кто его только не показывал. Это аккумулятор 105 ампер. Находится табло, которое показывает. То есть включаешь, посмотрел уровень заряда. Показывает. Честно сказать, как бы это вещь очень хорошая. Дорогая, конечно. У кого на носу стоит мотогайда, вот эта вещь будет очень полезна. То есть она стоит 30-ку. 10 килограмм, 105 ампер. То есть 2 таких аккумулятора для мотогайды, они нос сильно не будут нагружать. Для тех, у кого есть тяговые моторы, мне предложили как бы его показать своим зрителям и самому попользоваться. Ну, вещь хорошая, все мои друзья, мы как бы обсуждали, что вещь очень годная. Ну, конечно, не для всех ценник приемлемый, но если деньги есть и хочется купить хороший аккумулятор, я оставлю ссылки в описании. Захотите, пройдете. Там, кстати, есть маленькие аккумуляторы. Мне вообще для эхолота не нужен такой аккумулятор. Но его как можно еще использовать? Ну, там, днем для эхолота, вечером приехал, можно в лагере свет организовать. То есть он мощный, его не высадишь, даже если будешь 3 суток там ездить с включенным постоянно. Эти аккумуляторы, они еще к тому же живучие. То есть он намного дольше проживет, чем обычный аккумулятор. То есть он легче, он живучий, он более функциональнее. То есть его можно применять в разные эти места. Пока я тут рассказываю, Леха у нас опять кашеварит. Леха создает шедевр, да, Леха? Да. Он тут салатик уже порезал. Остатки вчерашней роскоши. Такие шашлычки получились. Запах просто обалденный. Готовим мы не рыбное блюдо, нифига. Макарошки и тушняк. Вот в это, кстати, единственная, наверное, тушенка, в которой одно мясо. Кремлевская какая-то. У Ромки обед удался уже. Не каждая собака может похвастаться, что она ест на обед шашлык. Рома, как аппетит у тебя? Все в порядке? Кипят макарошки наши, варятся. Палатка — это у меня берег, куб 2,20 на 2,20. Вот оно, отверстие под дымоход. Здесь можно будет устанавливать печку. Тут, в принципе, тут вдвоем нормально. Вон они, окошки открываются. Я тут еще не разобрался по функционалу. Вот что-то тут еще какая-то фигня. Вот я повешал органайзер. Такие вот органайзеры тоже идут к этим делам. Тоже окошко. Окошко получается один слой, второй слой. То есть сетка москитная. Здесь, смотрите, сверху сколько карманов. Очень удобные карманы. Мы туда фонарик вчера ложили, телефон. Сбоку вот такие вешалки. Можно что-нибудь повешать. Мы вот одежду вешали. Вход еще один есть. То есть 2 входа в палатку. С одной стороны и с другой. Как удобно. Моя подушка, которую я покупал в прошлом году. Лучший бомбардир. Шкварчит лучок. Тушенку загрузили уже с луком. Вот, смотрите, мясо, куски одни. Сейчас разогреем ее и в макароны размешаем. Ну, по-флотски, короче, по-быстрому.
Леха говорит, кушать подано, садитесь, говорит, жрать, пожалуйста. Давай берем, да? Кого? Грелку? Да, от чайника ставим. Сейчас перекусим, маленько отдохнем. Щучка должна выйти. Да она вот, она начала после обеда только клевать. Можно было сегодня дрыхнуть, но мы, как путние рыбаки, встали с 5 утра. Я давно понял, что на рыбалке самое главное это никуда не спешить. А когда вот приезжаешь утром, вечером тебе уже собираться, ну, тут уже точно не до палаток, точно не до костров и не до готовки. Мы хотели поехать на Обь вообще, но там уровень воды настолько поднялся, что просто делать нечего. Сидеть с закидушками опять этих, ждать подлещиков, что-то такая перспектива не очень радужная. Здесь хоть мы, Леха вон кайфует на ультралайт, ловит окуньков. То есть вот я ругался, что ветер, а ветер наоборот клюет, а ветра нету вообще. То есть тишь да гладь, и рыба не плещется даже. Весь мокрый, весь в кожушках. Что ты делал? Спрашивается, что ты делал, а? Ну гавкни хоть. Ну все, мы отдохнули, пообедали. Сейчас выходим на вечерний клев. Время 5 часов вечера. Ты видел, там там серьезный окунь был. Не вот это перхоть, что мы ловим. Давай на веслах подгребем. Где-то тут гнет уже по-человечески, да? О! О! Видал окуни какие? Вот это я понимаю окуни. Куда с добром? Измаялись мы рыбу искать. И что-то рыба сегодня вообще. Утром не клевала, вечером вообще перестала. Где же она прячется? Куда же она делась? Вроде бы сейчас самое время поклевать бы. Ну никак не наткнемся мы на нее. И поклевки пошли. О, блестящая. Эх ты слился. Опять. Да нифига он наглый. Вот мы встали на окуня. Вот мы встали на окуня. Так он, прикинь, он за проводку 4 раза срывался. Ух ты! Удары какие, а! Ух ты! Ты смотри, что творится. Тут его просто тьма, Леха. Вот, нормально, да? Ну не знаю, берем, нет. Бери. Я не знаю, что будем с ним делать. Да, вот, отпускать буду. Если будет что-то достойное, да. Так оно упасть не дает приманки, смотри, что творится. И она стая, видать, за ним идет, идет, и бьют, и бьют, и бьют его. Один отваливается, второй зацепляется. Короче, мы попали на окуня вечером. Ну такой, всякий окунь. Слышь, ты не там причалил, тебе там надо причаливать. Вообще жесть просто. Даже кидать далеко не надо. Вот, кинул прям. Вот это нормально уже. Ни хрена он сколько жадности берет. Там, видимо, у них это... Конкуренция, конкуренция. Вот он. Слился, и тут же еще один клюнул. И еще один клюнул. Тут тоже нормально. На, держи. Просто долбим. Не нашли щуку, мы сегодня решили упор в окуня сделать. Потому что щука сегодня, ну не клюет она даже у местных. Там тоже, глянь, вообще плюхается. Так а там муль вон он стоит. Ничего, кусок. Вот это Ух ты, вот это хороший окунишка. Окуняша, окуняшечка. Да, тут поданул. Саданул, да? Ага. Долбит, да? О. Как бы не щука это. Леха кайфует сегодня. Первый раз в жизни
На микроджиг порыбачил. Ничего себе окунь. Узелище не сломай. Ну, далеко клюнул. Да? Ну. О, загибает прям. Ну, покажись, кто ты там. О, смотри, смотри, ничего себе. Вот он, смотри, какой Лех. Вот это горбач. Офигеть, окуни. Вообще, просто обалденный. Лех, держи. Смотри, какой кабанчик. На выбросе, Лех. О, тач от Crazy Fish. Сразу сработало. Уже солнышко садится. Вот он перед самым закатом. Тут черный еще, да? Черный какой-то, глянь. Черный окунь. Черный окунь. Что ж ты долбишь? Че, Рома, все, берег. Берег. Все, припарковались. Сейчас будем кошеварить. Приманки все прибираем. Всё, время близится к закату. Мы решили сварганить ушицы, почищу рыбу, щуку и там окушков, чтобы получился у нас такой ассорти. Разжирели, а утка осенью в большой цене. Картошка молодая с этого года. Красота. Прям такая упругая. Ай да осень, а закружила карусель мелодий. Она вроде небольшая щучка, но жирненькая. Прям жирненькая. То, что надо. Лех, тащи котелок. Летать так летать, я им помашу рукой. Ну и пару окушков покрупнее возьму. И будет огонь, да, Ромка? Ну ты весь опять в кожушках у меня. Что ж ты будешь делать? Ну что, горяченького вечером похлебать. Ты картофан принес? Его можно так мыть. Прям и шкурка будет сама сползать пальцами. Он молодой. Да. Разнорыбиться еще получится. Вот так вот получилось разнорыбиться. Пару окуней и щучка. Сегодня встали рано. Быстрее сварить, быстрее лечь спать. Ну так, сейчас рыбу здесь сварим в одном котелке, а потом во второй ее переложим. На глазах прям смеркается. Процесс идет у нас. Рыбка варится. Костер горит. Сверчки сверчат. В общем, обстановка по кайфу. Да, наша рыба маленькая, да готова будет. Глаза как побелеют, значит готово. Не, рыбным супом это уже никак не будет, потому что у нас есть по 50 грамм. Блин, до чего заразная эта фигня семечки? Я все. Деревенские наркотики. И вот одну щелкнешь и все, и вот.
День сегодня у нас был насыщенный. Чем мы сегодня встали? Без 15:05. Весь день искали рыбу и под вечер только удалось так успешно половить. Окунь это нормально там нахреначили это. Сейчас нальем по стопарику, чтоб никто не говорил, что это рыбный суп. Да пусть будет даже рыбный суп, главное, что у нас есть что похлебать сегодня. Ну, Лех, за нашу рыбалку, за успех нашего мероприятия, за ушицу, которую мы только что сварили, и за вас, дорогие друзья. Крепкого вам здоровья. Вот, а теперь ушиться это все. Ох, прям так хотелось жидкого похлебать. Красота. Доброе утро всем. Сегодня решили поспать немножко подольше, потому что первый день не выспавшись, второй. Так-то в 6 часов еле как встали. Ночью был дождь, прям сильный дождь поливал. Думали, все, день пропал. Да нет, вроде разветрилось. Разогрели вчерашнюю уху, похлебали, чаю попили. Сейчас вот еще чаю с собой заварили. Сегодня с утра ветерок. Весь опять в кожушках. Все уши опять. Только почистил его вчера. Честно говоря, уже усталость одолевает. Как бы никак такого уже, как в первый день, бодряка нету. В общем, все, грузимся сейчас и выходим. Всем привет, меня зовут Ромка. Передаю привет всем подписчикам. Да, Рома? Что, поймаем мы сегодня щуку? Или не поймаем? Лови, щука большая и жирная. Щука, выходи, подлый трус. Чем чаще кидаешь блесну в воду, тем больше ловишь рыбы. Да, знаешь, так секрет это главный. Никому только не говори. Это секретный секрет и тайная тайна. Ух ты! Вот она, потяжка была. Угу. Вот она, первая конкретная поклевка. Хорошо так потянуло. Можно будет прям чуть-чуть переставиться. Выше. Ага. Чуть-чуть. Вот. Удар. Не отстоим тут. Удар конкретный. Отпустил? Че? Щука есть? Догнала, прикинь. Догнала? Ну. Удар и потом догоночку. О, неплохая. Эх, сошла. Ну слушай, смотри, здесь поклевки пошли. Ну, ложка-то была побольше. Она вон на поводке у тебя ехала. Смотри, поводок. 2 раза пахнула. 3 поклевки у нас. 2 у Лехи, 1 у меня. Ни одну рыбу не взяли. Она так берет все, она не хочет. Наверняка она усвоила. Ничего себе! Ё-моё, Вот это щучень была. Клюнула? Ага. Ты на макалочку решил ее. Помнишь, я тебе вчера говорил, что я вот этого больше всего боюсь? Нифига, я сам чуть не вылетел. Я сам чуть с лодки не выпал. Так что рыбка здесь, мы стоим правильно. Как раз здесь выход и идет. 4-я поклевка.
Возвращаемся в лагерь, не солоно хлебавши. До обеда видели поклевок больше, чем за вчерашний день. Рыбу хорошую видели, но поймать ничего не поймали. Ну что, ребят, видит Бог, мы сделали все, что могли сегодня утром. Даже, наверное, больше, чем могли. Потому что мы рыбу нашли, мы видели поклевки. Поклевок больше, чем за вчерашний день, за весь. Именно щучьих. Но что-то как-то не повезло нам. Видели хорошую щуку, то есть, которая всплыла возле лодки. Ну, там щука была не менее 3 килограмм. Пообедаем, соберем палатку, столы, эти раскладушки. Все аккуратно сложим, чтобы у нас оставалось только собрать лодку и мотор вечером. Чтобы побыстрее собраться. На обед мы решили пожарить картошки с тушенкой. Сейчас маленько еще обжарится. Лучок, мясо. Салат готов. По краям картошка. Не ломать ее. Леха как пирогом делает. В середине тушенка, по краям картошка. Пару минуток и хороший дым, да? Ну, конечно. Быстрый обед. С этой жарой мы выпили всю воду, которая у нас была. Гидратуваться надо. Придется в деревню ехать за водой еще. Вот так вот мы подняли все-таки стенку, потому что жара невыносимая. Решили здесь полежать, отдохнуть маленько в теньке. Хорошо, что деревня рядом. Сейчас съездил, холодненькой водички купил. Пьешь беспрерывно, жара такая стоит. Скоро осень. Осенью лучше рыбачить. Нам, людям, не угодишь. То холодно, то жарко. И в 3-й раз закинул старик невод. В общем, выходим в 3-й раз. Время 5 часов вечера. И это уже последняя вылазка. Так уже сложили палатку, уже все в машине загружено. Только лодка будет с нами. Те вещи, которые нам будут нужны на рыбалке. Часто можно и без якоря вставать. Да? О, вот она. Вот она. Мы на верном пути. Вот, все, есть. Я же говорил, месть будет сегодня. Жестокая. Доставай, Леха, кукан. Первый щукан с первого заброса. Я же говорил, вечерняя месть будет. Мы тебя отпустим, если ты сдашь свою бабку. Первый и единственный, поди. Хорошо как, да? Спокойно. Первый раз за 2 дня такое спокойствие. Хотя с утра вчера тоже было. Но сам факт, что нету солнца. Она вон туча, походу, заходит. Одна поклевка, это так. Случайность. 2 это уже совпадение. А 3 это уже закономерность.
внедрила? По-моему, хорошая сорт. Ого, кульбит. Затолкали. Получше первой. Мне понравилось, как она свечу навернула. Вот такую щуку Леха поймал. Ну вот и все, кончились наши приключения. Потихоньку собираемся. Вытащили лодку. Сейчас покажу вам шмурдяк, сколько у нас было вещей с собой. Вот это все надо нам укомплектовать как-то. Палатку не будем таскать? Вытаскивать будем. Вот еще лодка, мотор. 2 поклевки всего было щучьих и 2 верных. То есть она когда берет нормально, то она берет. 2 дня порыбачили, 2 дня отдохнули. Вообще классно все получилось у нас. Я надеюсь, что будет время почаще выезжать вот так вот, отдыхать и передавать эту атмосферу вам. Ну а вам хочу пожелать хороших приключений, хороших походов, почаще выбираться на природу. Надеюсь, это видео вам понравится. Мир вам и вашим близким. До новых встреч. Всем пока. С вами был Агат, Леха и Ромка.